Васильковая Русь. Ты вышли к Пасхе мне рубаху, чтоб Русь была, чтоб васильки, а на подоле росомахи плели из лыка туиски. Ты вышли Русь, чтобы калина, как песня Васи Шукшина, и по туманам, по низинам легла тихонько тишина. Ты вышли Русь, но чтобы ворог не смел на вышивку ступить, и чтобы мой полынный норов не смел бы труд твой погубить, чтоб старорусская былина согрела сердце на века, и чтоб тоской журавлиной не наполнялись облака. Ты вышли Русь, моя родная. Моя туманная и нежная, исполосована бичами, не согрешившая, но грешная. Совсем с неженскими плечами, невыдаваемая родина, печально-сказочная Русь. Я твой герой, и твой юродивый, твой пересвет и Златоуст. И нескончаемое пение полынных лип и сонных трав, и новое стихотворение, в котором твой полынный нрав мое грядущее и прошлое, как по велику закрутил. Но за меня, моя хорошая, прости, кого я не простил. И вся в рябиновом пожарище и знаком древнего огня в ночи за облаком блуждающий. Благослови на жизнь.